можем наблюдать сейчас, как живется в Одессе под властью хунты. Власть хунты захватила, бендеры все захватили. Вот, заставляют людей в Макдональдс ходить, заставляют людей вот играть тут, короче. Не то, что в Донбассе, там, в Луганске, в Донецке, короче. Вот хунта захватила власть в Одессе. А вот еще Приморский бульвар Одессы. Тут тоже, короче, хунта издевается над людьми, над, над жителями города. Правосеки издеваются, заставляют вот на экскурсии ездить на таких ужасных автобусах. Продают вот эти вот, насильно заставляют покупать шарики. Вот, не то, что в Донецке, в Луганске, там счастье, люди там счастливо живут, там все нормально, там освободители пришли, освободили как бы всех, там никакой хунты нет, а тут вот хунта, люди все ходят, плачут, короче, вот видите. Вот такой вот шок, шок хунта. А вот вообще издеваются над маленьким ребенком, заставляют его флаг бендеровский носить. Вот. Видимо, мама тоже правосек. Так что одесситы ждут, не дождутся, пока придут освободители из ДНР, из ЛНР, из России и освободят их потому что жизнь, жизнь, жизнь просто невыносима в Одессе, вот под властью хунты. Просто, короче, ужас. А вот Орел тоже. Орел правосек. Это ему скармливают беременных ветеранов Беркута. Так что не едьте ни в коем случае, там туристы, не едьте в Одессу, потому что тут хунта, тут бендеровцы, избивают людей, издеваются, короче, унижают. Ну вообще. Едьте, короче, в ЛНР, в ДНР. Там классно, там освободители русские. А вот еще правосек стоит с флагом. И заставляет, издевается над женщинами, заставляет их, короче, всякие веночки одевать правосековские. Вот, то есть, как бы, ну, Одесса это ужас, одесситы просто изнывают под властью хунты. Я снимаю репортаж, как хунта издевается над одесситами. Вот не то, что вот в ДНР, и ЛНР, там пришли освободители, там все хорошо. А здесь вот хунта заставляет людей ходить по Приморскому бульвару, покупать вот правосек, видите. Скажите, вы заставляете вот одесситов насильно, да, чтобы... Как, как иначе. То есть, кто не купит, вот у вас правосековскую символику, и вы говорите, что вы их там расстреляете или что-то такое, да, сделал? А, ну, очередное подтверждение, что хунта захватила власть в Одессе, и жить тут вообще невозможно просто. Надо ехать в ЛНР и в ДНР, правильно? Там классно, там есть, освободили, там все нормально. Вот такой репортаж.